Друзья, привет! Вы находитесь в техцентре Коуш Север. Мы находимся на Верхней Масловке 18Б. У нас сегодня приехал автомобиль Nissan Patrol во втором кузове. Ну, мы обслуживаем эти автомобили достаточно часто и регулярно. Человек жалуется, что под капотом что-то у него стучит, когда машину заводишь. Ну, а что там может стучать, как вы думаете, ребята? Ну, конечно, мы открыли капот. Ну, правда, это мы уже подняли, так удобнее. Открыли капот, отдиагностировали, и вот что мы нашли. Вот у нас компрессор кондиционера. Ну, стучит, хлюпает, стучит. Вот. Ну и в данном случае у нас, в принципе, все запчасти, как правило, в наличии. Вот. Достали на складе новый компрессор. Установили. Время года жаркое, лето. Компрессора часто выходят из строя. И такие вещи мы держим в наличии.